я тут корзинку поставлю. Потом, когда дедушка придет, вы разберете там... А, подожди. Ты концерт показываешь или цу даешь? Это все. Давай, концерт, сейчас потом концерт. Разберемся. Я так планирую. Да. Смотрите, какой мама маникюр. Ой, педикюр красивый. Он уже весь облетел. А ты этими руками что? Ногами посуду мыли? Нет, ноготь растет. А, тут да? Подкрасить можно. Хочешь? Нет, я беру. Только, мам. Это черный или синий? У тебя два черный. Подарка, у них по одному, потому что я не просчитала. Я на самом деле очень сильно устала. Прям очень сильно устала. Поэтому я хочу, чтобы вы сейчас без подарков просто сделали концерт и спать легли. Нет. Или даже без концерта с вас спать легли. Это был бы большим подарком. Да. Пап, а ты еще и если захочется. У тебя есть сборник стихов Пушкина, если захочется. Завтра маме позвоню, скажу, что ты хочется очень. Говорит, у тебя есть сборник стихов. И я начну. Унылая пора, а чей очарование? А можно ты будешь про себя читать? Унылый Искандер, твое очарование, приятно мне твоя прощальная краса. Люблю я пышное искандеровское увядание в багрец и в золото одетые леса. В его штанах и ветра шум и свежее дыхание, и мглой волнистую покрыта голова, и редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы. Все это про меня. Тиха искандеровская ночь. Прозрачно небо. А, небо, видите, прозрачно. Небо. А, небо. Прозрачно небо. Горят глаза в ночи его. И пульс его нестройгий. А. Мамочка, хорошо, спусти ваше. Здесь ноги, папа. А. Ваше знание. Окей, будем проще. Зима. Зима, Искандер, существуя на санках, на санках обновляет 207-й маршрут. Бровня, 207-й маршрут тоже, хочешь сказать, там нету? Его лошадка снег почуя, плетется, разды пушистые, взрывая, летит кибитку удалая. Так, ну тут какой-то цирк дю Салей. Один тихий читает, другой обручем кидает. Третий подушками кидает. Ай-яй-яй, больно. Чего? Больно мне ступить. Давай, тем. Сижу за решеткой в темнице сырой. Орел на неволе, орел молодой. Мой грустный товарищ, махая крылом, кровавую пищу клюет под окном. Клюет и бросает, смотрит в окно. Вы пахнете керосином, как будто со мною задумал одно. Зовет меня взглядом и криком своим, и вымолвить хочет. Сабина, давай улетим. 4 минуты. Мы вольные птицы, пора, брат, пора. Туда, где за тучей белеет гора, туда, где синеют морские края. Туда, где гуляем, лишь ветер. 4 минуты уже идет ваше представление, и ничего. Мы с мамой развлекаемся, как можем. Люблю я Пушкина. Люблю я Пушкина, Петра творения. Мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То, как зверь люблю... она завоет, то завоет, я Сашу... как с дитя. Ну, что ты ерунду всякую. Сергея творения. То по кровле обветшату от пчелы. Прекрати читать стихи. Нет, вы же мне показываете. Да, ну, уже... А сейчас я хочу показать. Давай. 5 минут уже простое. Морозы, солнце. День. Ну, ё-моё. Ну, показывай, ты же ничего не показываешь. Пап. А.